этот бездельник Перестукин брякнул, что белые медведи живут на юге. Эй, мальчишка, покажи мне, где север. Его переехал двоечник Перестукин. Решил задачу так, что у него получилось 1,5 землекопа. Вот, полюбуйся. Слава великому математику! Ох, какой град! Кто там? Яблочек захотел. О, интересно, интересно. 4 сыночка и дочка. Да, никогда не думал, что так трудно воевать с сиракузами. Ух уж этот Архимед. Ну, я до него доберусь. Алло, алло, что вы сказали? С ума сойти! Он утверждает, что он Версаль. Но это же 22 километра отсюда. Нет, это чудо! Настоящее чудо! Теперь слова нужны заветные. Без них не поднимешься. Сестрицы мои знают. Они летают, они и знают. Иди по тропинке, она выведет. А мне спать пора. Нагайна, утром большой человек придет сюда умываться. Я подожду его здесь, в холодке, до рассвета. Ты слышишь? Это моя добыча. Отдайте! Ну ладно. Все равно от меня не уйдешь. Ну что, лягушонок, сейчас самое время вспомнить красный цветок. Аппетита нет. Есть захочу и съем. Повкуснее тебя ел, не давился. Говори, солдат, хуже будет. Значит, моя. Ну, если так. Моя мечта совсем проста. Поймать хоть одного кита. Казалось бы, какой пустяк, но все не сбудется никак. Маленький ослик, ну сам посуди, даже твой дедушка впервые поймал такую большую рыбу. А уж чтобы рыба поймала такого большого дедушку, этого вообще не бывает. Ой, ой, заяц! Заяц! Ну! Ну! Заяц! Ну, погоди. Парусник тонет. Кто из вас умеет считать? Я умею. Тогда пересчитай всех нас скорее. Парусник может выдержать только 10 пассажиров. Никудышный козел. Каждому на зубы то не хватит. Привет, старик. Куда топаешь? Значит, можно рассчитывать. Вот это старик по-нашему. Дай я тебя расцелую. Что вы думаете о поведении вашей дочери? Вот. Дерзость и высокомерие. Это у нее от вас. А она черт знает, что себе позволяет. На месте любого из женихов я выдам ее замуж за первого нищего. Иди сюда, моя крошка.
Дело в том, что я и есть крокодил. Подойди поближе, малютка, я шепну это тебе на ушко. С сегодняшнего дня я буду есть молодых слонят.